Так, наконец-таки дождался я свою 20-килограммовую посылочку. Здесь у нас непонятно что. Здесь у нас консолька, уже, в принципе, понятно какая. И целая коробка разных ништяков. Ну, даже по верхушке уже можно, в принципе, сделать представление, что здесь лежит. И в каком объеме. То есть она практически доверху набита всяким стафом. Если кому интересно, напишите в комментариях, и мы вместе с вами эту коробочку разберем. Протестим и посмотрим. Все, спасибо. Листайте дальше.